Метель свирепствует в душе, танцует, мечется. Обиды, боль словами сладкими не лечится. Метет зима, и замерзают слезы жаркие. Нависли тучи, и погасли звезды яркие. Когда беда стучит в окно крылом надломанным, то сердцу биться тяжело, печалью скованным. И исчезают те, кто рядом только в радости, нежданно в горечь, превращая привкус сладости. Садись, беда, давай за встречу полусладкое. Ты не стесняйся, угощайся шоколадкою. Опять не вовремя, но я гостеприимная, а за окном и на душе погода зимняя. Тебя боятся, потому что ты опасная, но есть беда в тебе, черта одна прекрасная. С твоим приходом круг знакомых так сужается, что вся неискренность снаружи отражается. Я знаю, скоро ты уйдешь тропой заснеженной, такой чужой, такой подавленной, рассерженной, а за тобой придет удача и везение. Наградой станут за надежду и терпение. Мне не страшны дороги зимние, скользящие, страшны те люди, что в душе не настоящие. Метель пройдет, ведь холода в душе не вечные. Даст Бог, и станут чуть теплее взгляды встречные.